Всім привіт, це початок нової та цікавої серії. Саня хоче розказати, куди ми зараз їдемо. Саня, куди ми їдемо? Шо, їдемо, дивіться, я по-моєму, є два варіанти, куди я вивев. Посмотримо. Розкажемо, видіти. Не перемикайтесь, їдемо дивитися дві машини. Це в самому серці столичного авторинку, це на Чапаївки вони продаються. Ну якось так нас занесло, дві машини рядом. Серега нас туди везе. Трохи позже, мабуть, треба вас буде познайомити з цими хлопцями, тому що ви часто їх бачите, вони мелькають у вас перед очами, а хто і що, ні слова ніхто не сказав. Якось буде на часі, там ми вас познайомимо. Все, їдемо, не перемикайтеся. Чим? Там то лі карчі, то ли нормаль машини. Цена сладка, одна за два косаря, одна за три косаря. Таких грошей в мене нема. Пацани кажуть, бабки не проблема, головне, щоб машини були зарочно. Так ви скажите, так? так? Ваши вражения в этом автомобиле. Порчик такой страшный. Машина. машина. вроде Дай есть. нам машину хорошую. Чуть-чуть а вот ниже рынка. быстро приехал и забрал. И все. Что, еще один варик есть по туда. Да. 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 Может что-то выпарит? Надеюсь. Нет лица на тебе. Давай, ты нормально. Подивимося. Да, це на хорошому, вибачаю, що я вам нічого не знімаю, але власники не сильно хочуть, щоб знімали їх машини і їх самих. Це автобізнесмени. Ну, такі от такі вони як є, так є. Коротше, подивились цю овечку, ну, наче вона не погана, але і не ідеальна. Типа, непонятно. Наче і можна було її купити, але... думаем еще. Шось, думаем? Скорее за все. Бадриль. Да и не можно блять. Возможно. А, а, ну а можно и, блять подстрелять на ней. Подстрелилась тишина. Ну ясно. Большой историчный момент, Сережка нашел Фарда сможешь. Алло, доброго дня. По машине вам звоню. Да, да, по форду. А что там в двух словах сказать, что знаю? Не захотел сказать, что знаю. Ні, что это Алло. Алло, добрий день. Добрий. А, по марсинці телефон продається у вас тут. Та ну як продається, ну вже там хлопці дзвонили, вечором будуть дивитися, вже mm -hmm. готові забрати, не знаю. Я зрозумів. Може завтра Аж... зранку наберіть. Ажіотаж, да? Да ну то ще ажіотаж, ну просто з зирпеня хлопець подзвонив, каже. Я там недалеко живу, каже, вечором прийду mm -hmm. подивлюся. Як все нормально, то каже заберу, завтра поїдемо оформлю. Я зрозумів. А, а за скільки договорились з ним? 1800. 1000. Так може ми за 1800 подивилися. Їдемо за машиною, за якою не скажемо. А якщо не купимо, то навіть і не покажемо. Вот. С проба 525 за сегодня. Сколько мы уже машин позабыли? Там да, богато в общем. Э -э, цена машины 1100. Это вроде же сторговалось. Что за машина? В следующем кадре. Саня, скажи что-нибудь. А что сказать? В следующем кадре увидите все. Ну хоть что-то подснимем вам сегодня. Не точно. У него как это? Как будто ветрянка, я понял, изъем, <сínt> <крифа> <сínt> Замаз... <сínt> <сínt> Это все посмывать Баллона не жалели. Дерево вот это кривой, что берег на тэ. Что кажешь, прикурим на нем еще нет? Сань. Я не знаю, Серега. Плакать хочется, честно. Помнишь, мышь у них. Ну да. Толян, если ты это видишь, скажи, прикурим мы на нем что-то или нет? Станем мы миллионерами. Покажи его. Хотя бы визуально шик. Нему, Крив... В нем нет ни одной живой детали. <свят> мне подобается барем. <свят> <свят> да. Вот доверяю это дело мне, а я хрен, я вагаюсь. Но а с другой стороны, по три сотни скинулось. Еще по полторы тысячи гривен. так бы, да по цене велосипеда. Я, я, почти, я, да? я, я по Жигулю купил, да? Не, да. скинули ты по велосипеду, да, и собрались. с них по Да. Да, да что, звони ему. Да. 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 да, забираем. Да. Хлопья, кажется, надо брать. процесса. Да, я еще ну, ничего да. не могу сказать пока. Да? Все, забираем. Дальше будем шесть работать. Дальше будем шесть работать. Чесать репу, нервно курить сигареты, плеваться на асфальт. Я говорю, еще А гроши я здесь уже проебал. Вот такие носит. Пола, пола, пола. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, Я ж надеюсь, малювал всю ничью. Да? Свежие там еще не надо их сгинать. Да я думаю, Краска, что я еще что, уже ваш проект знает. Подъявитесь как раз, что с ним Да уже придется, что с ним получится. получится. Дай Бог, чтобы получилось. Да, все. Что там еще что-то есть? эти круглые торпеды, блин, на машинах. Камеру реально поставить. Короче, скидываемся по 333 доллара. Берем на троих, будем хасанить такого вот чудесного автомобиля. А что тогда... да. Я, кто 4? Я 4 даю, да? Да без разницы, мы сейчас купим за еду. Да. На. Соты 4 дал. Да, все. Вот они. американские. Американский, да. Сейчас, сейчас, сейчас. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, пять, восемь, девять, десять. 10 таких зеленых бумажек меняем на одного такого ржавого зеленого тоже секса страшного страшный не, ну, он уже мне начинает нравиться по чуть-чуть ты ну, уже знаешь, просто свое. привыкаешь к нему да свое свое не воняет он сейчас и вонять перестанет ну так знаешь типа э, состояние какое-то траурное ну, mm -hmm. тревожная, да? Yeah. <laughs> не, именно траурная. <laughs> купил и обы <я> <laughs> Да, купил и обы Не, ну не такое, что он и плохой. Да, он с кондиционером. Правда, снятый. Но ничего, кнопка есть. <laughs> да. Стекло... Со стеклоподъемниками. Не рабочими, Со... но <laughs> <laughs> тоже кнопка <laughs> есть. Спидон да, в комплекте. О, ага, с четвертого поколения. Сказали, себе. что работает. Поедешь ты за рулем? Да не вопрос вообще. Мне на этих ламасах вот, вот просто. уже больше, чем на 10 еду. О, блин, хлопцы. Давайте, наверное, до встречи в завтрашнем дне. И тут три-два раз. Дикий прокинулся. Два часа дня. А я уже їду продавати сенсор. Пацани там ще трошки б... накинули свою і Кажуть, що Сережка нам надо такий корч. ти каже, в корчах розбираєшся лучше всего, поэтому дерьма не купиш. Я конечно я такий, щоб з ними спорити? Следующий кадр або ми продаємо корча. Або мене не годять оттуда сами тряпками. Коротше, якось так. Не перемикайтесь, їдемо за отоєти майки. Покажи, покажи. Грошики пораховані. Прибута косі. Ми рухаємось далі. Гляньте, що ми придбали сьогодні. Всім привіт, у нас новий день і традиційно я провтикав був камеру. Коли ми купували машину, про яку я вам розповідав. Коротше, це Hyundai Accent. зустрічайте, В 2008 рік автомат. Ось така от машинка. По машині було пару нюансів. Це битий лабаш, він вже ми переклеїли його. Ось, підсихає, буде ідеально. І лопнутий бампер, пацани попаяли бампер. І я зараз займаюся тим, що його вишкурюю. Пацани запаяли і зашпаклювали. Моя задача зараз це все витерти і підкрасити. Як будемо красити ще не знаємо, або з балончика, хлопці взяли балон, але він трошки не колір. Або будемо віддавати малярку. Что мало вероятно, но все-таки возможно. Вот тому наблюдайте, пока я шкурю бампер, вы слушайте прикольную музычку. Саня рішака рішає якісь важні питання. Спустя годину ми маємо такий от результат. Під водічку все пошкурили, на нокать береться, на палець все видно, але перешпакльовувати якось тут все розчухав, щоб не було явного переходу. Але повторно шпаклювати якось не сильно хочеться. Значить, треба підґрунтувати це все діло, піддуть ґрунтом. Опять перетерты, я думаю, можно было уже попарбовать. Якость так, результат который будет неизвестен. Э, делаем дальше. Ну попробуем, а потом, если что. Она только думает краской, блядь, слегка сначала, блядь. Если сильно пиздец или поискать у Вовчика что-то. Если хотя бы у него даже нету, может чуть-чуть ну, подобрать. Может у него ага. что-то есть похожее и купить потом, блядь. Сейчас посмотрим, там что по подбору краски тоже, что-то будем думать. А, купил, вам тоже покажу, антисиликон. Традиционно, чтобы антисиликонить по грунтовку. И тысячку взял одну. Вот. Все, тысячка пала на самое дно остальное есть, короче. ну тут вот расчухал, понял эту фигню, чтобы оно, ну, не было грубого перехода. оно все равно будет видно, но не так. сейчас эти силиконим, грунтуем. а, а я не видел. а может вообще? может его просто вытереть, да и все. там особо такого ничего не было. да, да, да. будет опять типа, понял как? да. Расчухать вот тут, покрасить, вот тут тоже расщухать тут. Вот тут вот, значит переход сделать, а тут тоже, блин, фигня а тогда Там уже... С водичкой просто вымыть надо. Да. Тогда уже брать и полностью его ну, задувать. А то, что вот тут крашено. Вот тут крашено, а тут кусок родня. Yeah. Он не идеальный. Ну ничего. сейчас что-то придумаем. Он сейчас будет красиво. Наблюдайте, как бампер стоит красиво. Мы yeah. працюем, а вы, как обычно, с чипсиками на диванчике. Дивы, то это все ну что що я наробив. Короче, вот, загрутовал вот так вот бампер. Вот, протер его тысячкой И тут появились у нас косячки, такие вот. То я их еще трошки подшпаклювал. Типа пораскрывались трещины. Сейчас еще разочек грунтом. Потом еще разочек водичкой. И можно будет пробовать фарбовать. Базу сьогодні накинем, а лак я не знаю як. Ну, коротше, не видно ніхрена. І є підозріння, що фарба взагалі не в колір. Але ну вже стопудово краще, ніж було. Коротше, підкрасили ми отут от Получилось очень Получилось очень не -очень, очень хорошо Тому було прийнято рішення хлопцями і мною що... Вот это все дело, я вот замотал И полностью весь бампер Передуем, а там же, как будет, так будет Все расстроились Я так, тем более Вот за моих рук дело Такие дорогие машины Я еще не портил Вот, працюем покажу Целый результат Суть не в том, что выпадало Качество покраски было Трех, что ты делать будешь? Портить бампер. Порчу бампер день другой. Ну, как всегда, ломается. Свет у нас профессиональный. Саня чернит резину. Это последние штрихи. Последние штрихи. Снимаем малярку. Идеальный запортаченный бампер у нас. Идеально запортаченный. Серега грустный сидит. Думаю, я с вами связался. Еще бабки свои вкину в эту аферу. Вот так вот у нас все бывает. Там... Тут уже все, она дает черная резина. Да ты что? Поеду сейчас пофоткаю и... Саня будет продавать. В общем, вот такая вот серия у нас получилась. Сделали Хундайчика, продали Ланоса. Вот, и все. Хундайчик уже в продажу э, в нашем Телеграме, в нашем Сталином Телеграме. Вин продается за 5100, на авторе вин высылается за 5600. То есть вот такая разница в 500 долларов. Вот, по нему, до речи, уже и позвонили. Тобто .е. людина хоче сьогодні глянути, але це вже кінець серії. Я не знаю, якщо машина купиться до того, як я буду монтувати це все, я це вставлю. Якщо ні, то це вже все в наступній серії або через серію. Скільки вона буде продаватися не знаю. Але от, що є, то є. Я вважаю, це дуже чудове авто. Тобто .е. я на ньому поїздив, покатався, воно абсолютно без якихось дефектів і з'янув Ланоса, взагалі шикарно. То есть за 5 косарей можно купить ну, реально толковую тачку. Она... Ну, трохи она такая, как дедушкинская, конечно, скучновато. Ну, это сама модель такая. Но <laughs> вот э, стан ей, ну, стан около идеального. Ось. Все, тогда хорошего вам дня, вечера, когда там смотрите. Всего наилучшего. Дякую за лайки, за подписки. Всех вас ценую. Люблю. Всего до побачення, короче, бужись уже на базары лишнего.